Так что, какой ответ? В чем? В каком вопросе? В том же. В каком? Все предрешено? Нет. Все в наших руках? Нет. А еще есть какой-то еще вопрос? Ну, так а в чем тогда? Да ни в чем. Если ты поела, когда ты пукнула, в чем предрешение пука? Это не предрешено. Это как процесс происходящего. Вот это то же самое. Все процесс происходящий. Но мы решаем, кушать или не кушать. Ну да, потому что ты думаешь, что ты пукнешь или не пукнешь. Так это процесс был. Так выбор все-таки есть у нас. Да нет выбора, потому что ты не знаешь, пукнешь ли ты или не пукнешь. Ты думаешь, что ты знаешь, что ты пукнешь. У тебя есть вера, что ты знаешь что-то. У тебя есть знание о том, что ты знаешь. Убери эти знания о том, что ты знаешь. И что будет? Ну вот, убери знание, что ты знаешь. Посмотри на это, что будет. Типа отключить ум, да? Но Не думать. тогда не будет предрешено или не предрешено, или это ты делаешь, или это не ты делаешь. Ну, да, тогда остается просто момент, какой он есть. Он бесценочный. Момент происходящего, как ты сказала, пук, это был момент происходящего. Да, момент происходящего, но без ума. Он сам решает. Он ничего не решает. Я неправильно, наверное, сказала. Просто происходит. Да, когда мы видим происходящего, оно просто вот, оно как есть, так есть. Да, оно происходит, это не делает действия Оксана, это просто происходит, без действия Оксаны. И только появляется Оксана, а она думает, о, это предрешено или нет? Это я делаю уже. Я же решила, чтобы не пукать, не есть вот эту еду. Мне кажется, чуть-чуть улавливали. Наверное, не надо, да? Нет, ну уловила и все. И это момент происходящего. Ну и не цепляешься за это. Уловивший, ты не уцепившись. А увидевший это, и все. Ты успела заметить птичку, как пролетала. Ты же ее не ловишь и не хочешь ее, чтобы опять она пролетала, отпускаешь ее, она пролетает, опять схватила, а отпускаешь, она пролетает и опять схватила, отпускаешь, она пролетает и опять схватила. Там мгновение, точно так же, как и пук. Он шел, откуда вот высвободился и пошел, и все. Птичка улетела. Я знаю, что я тебе задам вопрос, и ты мне ответишь. Что ответишь, не знаю, но то, что ты мне ответишь, это факт. Откуда ты знаешь, что я отвечу? Ну, так было всегда. Ну, вот я же говорю, что есть знание, что я задам вопрос, и я получу ответ. Ну, услышу. Пока есть та, которая задает вопрос, будет ответ. Ну, да.
У нас сука есть. Сука, есть вопрос. И сука ответ будет. Отброс ту, которая знает, что можно задать какой-то вопрос. И попробуй жить вот так. Смотреть на происходящее. Без разговора о том, что происходит. Но без разговора о том, что происходит, это без мысли вообще. Если мысль, то это уже понятно, идет думание о том, что происходит. Или мысль есть, просто мысль это не думается. Просто мысль и все. Она не думается. Что это сейчас было? А потом Ваня целую ночь не спит. Это на меня не влияет. У меня свое. Так у него это тоже были мысли. Такие же мысли, как и тебе не дают спать. Но смотри, все равно есть разница. Есть мысли, а есть думание этих мыслей. Ну вот разница. Но мысли, они возникают и исчезают. Но если начинается думание этих мыслей, начинается быть... Думание это когда он лежит и хочет спать, но в этот момент он думает о чем-то. Это происходит думание о мысли. А сейчас у тебя пришла мысль, и ты ее высказал. Да. Да. И на этом мысль закончилась. Может прийти следующая мысль. Но это происходит в моменте общения с кем-то. В моменте сам на сам происходит думание. Не с кем попиздеть. Но бывает думание навязчивое, а бывает ненавязчивое. Вот навязчивое это тогда получается, когда я думаю эти мысли. А ненавязчивое, когда мысли возникают, исчезают. Ну то есть как вот тучи Да. по небу. Те мысли, которые ему не дают спать, они тоже исчезнут. Они недолго будут длиться, будут мысли заменять другую мысль. Он же не может всю ночь думать, как шпаклевать стену. 10-15 минут думает о том, что шпаклевать стену. Вторые полчаса он думает, как ее красить. Третьи полчаса он думает, как ламинат постелить или как подвал покрасить. Четвертая мысль, он как будет встречаться с другими людьми и будет с ними о чем-то говорить. Он же не может думать об одной и той же мысли, она же
решаемая, но он думает, что она решаемая. Поэтому Ты хочешь сказать, что когда нету думания, значит нету мысли? я ничего не хотел сказать. Хорошо, если нету думания, то нету мысли. Если есть момент, то есть то, что происходит в моменте. Когда он думает о том, как он будет красить стену или шпаклевать, то стены нету. Он придумал эту стену и шпаклюет ее. Нету шпателя, нету стены, сука, и нету шпаклевки. И он в кровати, сука, самое главное. Но он об этом думает. Что же происходит? Шпателя нету, шпаклевки нету, стены нет. А думание происходит. Почему? Мыслительный процесс. О, научили жить мыслительным процессом. Как он мне сегодня сказал, ну не мне, а сыну говорит, ты должен читать книги, чтобы развивать память. Хорошо, что нас учили раньше стихи. Очень хорошо развивалась память. Вот это развитие памяти, вот эти стихи ебаные, которые сейчас перешли в стену со шпаклевкой, сука, со шпателем, и нету сна. Вот это, блядь, классные стихи были, блядь, когда мы учили. Развивали память. Память у нас вот такая, а мы можем еще ее больше расширить, чтобы еще больше думать. Не действовать, а думать. Те, кто действуют, они не думают. У них есть мечты какие-то, но когда они начинают что-то делать вживую, да, мечты не работают, мысли не работают, потому что он заебывается от того, что он делает. Но только он останавливается делать что-то, да, у него могут быть мечты. А мечты он может развивать до какой-то огромной степени. Да, книжки люди начинают писать, фантазируют. Им нравится фантазия. Им не нравится реальность, потому что он пашет, допустим, руками. Но ему нравится фантазировать. Ему хочется жить вот так, как он видел, как ехал Мерседес, и в этом Мерседесе ехал чудак, и он бы хотел ехать вместо этого чудака в этом Мерседесе. Он знает, что он этого не достигнет. Откуда у него это знание, что он этого не достигнет? От тех людей, которые ему говорили, что ты никто, ты, блядь, копаешь, там копай, потому что ты никогда ничего не добьешься. Тот чудак, который едет в Мерседесе, он не спит целыми ночами, как Ваня, он думает. Потому что он сухо, блядь, Мерседес и не дает спать. Он думает, где заработать деньги, чтобы его заправить. Он думает, где заработать деньги, чтобы поменять резину. Он думает, что вот, блин, отвезти его на СТО, где заработать эти деньги ебаные, чтобы его починили. Так эта жизнь настроена в этом мире. И она так сильно настроенная, созданная, как будто бы она реальная, и вы верите в эту реальность, которую вы видите, которую вам рассказали, на вас одели, вам внушили, чтобы вы поверили в это.
А сейчас мне надо переубедить вас, чтобы вы не верили в ту жизнь, которую вам навязали. Это пиздец как сложно с вами. Потому что вы все-таки верите в ту жизнь, которую вам навязали. Потому что когда вы ударитесь в плечо, а вам больно, или когда вы там ударитесь в палец, вы чувствуете, что это больно. То как вы можете мне поверить больше, чем в боль пальца? Да? Конечно, вы поверите в боль пальца больше, чем мне. Я же не убираю боль в пальце. Я говорю, что есть просто настоящий момент. И сама боль в пальце может произойти только в настоящем моменте, а в думании она не происходит. Если ты будешь лежать в кровати, и ты проснулся, и будешь думать, как ты ударился по пальцу молотком. От этого будет больно? Нет. Поэтому лучше думать, чем жить в реальности. А нам развили память стихами. Нас научили думать. Так и ты. Почему в прошлой сатсанге я хотела спать? Ты об этом думала, и у тебя появилась мысль обсудить это. Почему тебя это тревожит? Потому что тебя научили обсуждать все. Без обсуждения чего-то ты не можешь уже жить. Да, выяснить первопричину. Выяснить. Избавиться от этого. Как мне избавиться, чтобы я не спала на сатсангах? Да никак, спи, если хочется. Не хочется спать? Да не спи, если не хочется. Но все, что с тобой происходит, ты разрешаешь этому происходить. Быть этому. Не ты это, сука, блядь, мир создала, и как ты в нем появилась. Да пусть это, сука, блядь, и здесь и происходит, что происходит. Появилась ли ты на самом деле, тоже неизвестно, да? Умрешь ли ты, тоже неизвестно. Никто оттуда не возвращался, не говорил, что там есть смерть. Никто оттуда не приходил, говорил, что я попал в ад. Никто оттуда не приходил, не говорил, что я попал в рай. Но все, сука, об этом знают, что есть рай, есть ад, есть душа, есть дух, есть тело, есть земля-матушка, сегодня мне итальянец рассказал. София с земля-матушка, будем праздновать ее. Ему главное праздновать что-то. Он говорит, будем праздновать твой день рождения здесь. Я говорю, я день рождения не праздную. Да? Давай будем праздновать жизнь души. Я говорю, души нет. Бля, давай будем праздновать Софии, матушки земли, праздник. Ему главное, чтобы праздновать что-то. Для чего? Развлекаться.